Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. И в начале выпуска коротко о главных темах дня. Президент Абхазии Аслан Бжаня встретился с членами Общественной палаты. Глава государства вручил ключи от квартиры Сият Кардановой, вдове героя Абхазии Владимира Карданова. В Сухуми на проспекте Мира и по улице Пушкина ведутся работы по замене воздушных линий электропередачи на подземные кабельные линии. Самый крупный на постсоветском пространстве глэмпинг Гаруда Абхазии, рассчитанный на 200 мест, открылся в Абхазии. Президент Абхазии Аслан Бжаня встретился с членами Общественной палаты. Ранее в палату поступило обращение от общественности с просьбой инициировать встречу с главой государства. Аслан Бжаня отреагировал сразу же. Во встрече приняли участие руководитель администрации президента Джансух Нанба, первый вице-премьер, министр сельского хозяйства Беслан Джопуа, вице-премьер, министр экономики Кристина Узган, министр здравоохранения Эдуард Бутба. Все подробности в репортаже Эсма Гуланзе. 2 часов продолжалась встреча президента Аслана Бжаня с членами Общественной палаты. Обсуждался широкий круг тем, в числе которых вопрос ратификации соглашения по госдаче Пицунда. По-моему, ни один гражданин не против ратификации. Это все, кто говорил и обсуждали. Просто формулировки, которые в новом соглашении, и чтобы там не было рисков, что ли, каких-то для нас. Речь идет о передаче в собственность зданий и сооружений. Вопрос стоит так. Тем самым это соглашение отличается от соглашения 1995 года. Мы говорим да или нет. Что тут вокруг этого ходить? Зачем? Если вы считаете или кто-то считает, что передача зданий и сооружений на территории госдачи ущемляет наши интересы, вызывает дополнительные, проблемы или угрозы, так и скажите. Давайте изучим вокруг этого, сделаем обсуждение. Это соглашение по-другому ничем не отличается от того, что было в 1995 году. Мотивировка следующая. Здания, сооружения, которые мы будем строить, мы хотим, чтобы принадлежали нам. Они так говорят. Так говорит их закон. Зарубежная недвижимость государственная должна принадлежать российскому государству. Частные компании могут по-другому. А разве мы объекты, которые приватизируем, в том числе объекты, которые приватизируются российскими компаниями, в собственность их не отдаем? Соглашение – это юридический документ, правильно? Речь идет об условиях соглашения. Какое там условие? Например, лично я, не хочу, чтобы здания и сооружения, естественно, земля не продается. Об этом вообще не надо говорить, это все знают. Я не хочу, чтобы мои внуки, правнуки потом столкнулись с проблемой. Какой? Вот это здание, сооружение передается в собственность безоговорочно? Статья 6. Российская сторона использует объект, земельные участки и участок акватории моря, указано в статье 4 настоящего соглашения, для проведения государственных мероприятий с участием лиц, подлежащих государственной охране в соответствии с законодательством Российской Федерации, а также для их оздоровительного отдыха. Российская сторона обязуется использовать объект, земельные участки и участок акватории моря, указанный в статье 4 настоящего соглашения, и исключительно в целях, обозначенных в абзаце 1 настоящей статьи. Обсуждались и другие вопросы, касающиеся истории и содержания соглашения по госдаче Пицунда. Депутат 6-го созыва Народного собрания, а ныне член Общественной палаты Михаил Сангули отметил, что документ ранее уже поступал в парламент. Нам общим списком принесли, где там 45 или 46 вопросов было. Лично мной было сказано спикеру парламента некоторые вопросы, которые не понравились. Я ему сказал, я говорю, давайте пригласим президента или к нему пойдем по каждому этому вопросу, чтобы мы пообщались. Так и не... Я 3 раза пытался это сделать. Вы этот вопрос поднимаете. Да. Я просто хочу, чтобы люди знали. Да. И этого не было сделано. И официально парламент ответил только на письмо жителей Пицунды. Да. Вот какой документ есть. Михаил Петрович вам докладывает. Почему, по какой причине парламент не захотел рассматривать столь важный вопрос?
Ну, у каждого там свое мнение, и большинство получило, что не нравилось то, что там было написано. Часть вопросов была посвящена теме инвестиций и привлечения собственных средств. У нас внутренний резерв очень солидный. Внутренний экономический, финансовый резерв в стране, не задействованный, не охваченный абхазским бюджетом, очень высокий. Но мы же живем в Абхазии, мы знаем, что с нами рядом происходит. Когда у людей появляются джипы, дворцы, объекты, при каких нюансах доступа их к определенным ресурсам. Большая часть населения, очень высокая часть населения, она находится в других измерениях. Как мой сосед, недавно старик сказал, слушай, я каждый день вот в ходе этих совещаний слушаю о миллионах, о 140% повышения сбора. Я, говорит, как я это почувствую, гражданин этой страны? У нас в городе Сухум 30 улиц, условно 40, в котором проживают по 2000. Но люди, которые живут на улице Гулия или на улице Джонова, ощутили государственную поддержку, получив новые дороги? Или не ощутили? Почему? Теперь я расскажу про наш источник. Вот у нас была проблема, с которой мы столкнулись на протяжении 2 лет. Аналогичной проблемы после войны в Абхазии не было. На эту проблему мы свои деньги потратили 1 миллиард. 800 человек врачей работало над решением данной проблемы. Назовите мне одну проблему, которая потребовалась концентрация таких финансовых усилий и столько времени после войны. А давайте мы сядем. А это что, тоже российские деньги? На встрече обсуждались и другие, не менее острые вопросы борьбы с теневой экономикой и коррупцией. Нам говорят, что вот мы стали немножко больше зарабатывать, но, так сказать, у нас теневая экономика растет. Нам же говорят это. Говорят, что несколько лет назад было 50%, а сейчас 65%. Называют такие цифры. Ну, называют. А мы вот не специалисты. Как вы сказали, мы не юристы, значит, в документах, так сказать, разбираться. Так вот, не специалисты, люди слушают, и у них создается впечатление о том, что мы на какую-то прорву работаем, на что-то. Плюс к этому бывший глава администрации, ваш вице-премьер, уходя, значит, заявляет о том, что на его глазах какие-то люди из руководства обогащались. Ну, наверное, он имел в виду незаконно, потому что обогащаться никому не запрещено. Пожалуйста, ради бога, есть бизнес, есть... Да, он это сказал. Реакции на это пока нет. Нет реакции. У людей создается впечатление, что вот там сидят все, они там воруют, они там вот это, говорят об этом. А это пагубно сказывается на настроении людей. И потом, знаете, вот капля за каплей, капля за каплей, все это накапливается. Теневая часть экономики растет. Неправда. Теневая часть экономики уменьшается. А вот эти вот сверхплановые, они такие, они сверхплановые, они не грандиозные. Но для нас это деньги. Для нас это существенные деньги. В том числе природа этих денег – это выявленные юридические лица и поставленные на учет, которые начали платить. Этот процесс, конечно, не одномоментен. Тут есть куда расти, тут есть чем заниматься. И Министерство по налогам и сборам этим будет заниматься. Сейчас там будут новые руководители. И цифровизация будет. И учет мы налаживаем, значит, идет контроль со стороны Минюста. Это же не за счет новых предприятий, единицы новых предприятий были созданы. Вот это 700 миллионов рублей, а в общей сложности за 2 года это больше, чем миллиард, это как раз-таки поставлено на учет предприятий, которые были выведены из тени. Этот процесс сейчас идет. Он для нас носит такой существенный характер. Что касается, значит, кто-то обогатился. Ну, вы знаете, надо называть имена и фамилии. Что имеется в виду? Я вот без комментариев. Мы пытаемся работать, правоохранительные органы у нас работают. Я хотел бы вам напомнить, эта работа такая тяжелая, в известной степени неблагодарная, но ее выполняют. У нас есть случаи привлечения к уголовной ответственности высших должностных лиц, уровень министров и руководителей государственных компаний. К сожалению, такое есть. И будет дальше тоже. В
конце встречи стороны поблагодарили друг друга за открытый разговор. Аслан Бжани подчеркнул, что его главный посыл – обеспечить сохранность нашего народа. Уроки мы извлечем. С оппозицией работать будем. Информировать вас тоже будем. И обязательно, тут еще раз я присягал, в присяге написано, обеспечить сохранность народа, обеспечить его развитие. Сохранность нашего народа обеспечить можно, только обеспечив мир, твердый мир. Гарантом твердого мира являются наши вооруженные силы и Российская Федерация на нашей территории. Это вы знаете, я еще раз об этом говорю. Все вокруг этого. Аслан Бжани также отметил, что открыт к диалогу. Подобные встречи будут продолжены. Эсма Голанзе, Раму Камкия, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Расширенный репортаж со встречи президента с членами Общественной палаты смотрите в рубрике «Хамши Кшара Яцу» в нашей сегодняшней программе. Президент Аслан Бжани вручил ключи от квартиры Сиат Кардановой, вдове героя Абхазии Владимира Карданова. Двухкомнатная квартира в центре Гагры по улице Абазга была выделена семье добровольца при содействии администрации Гагрского района. Глава государства отметил, что семью легендарного Гены Карданова необходимо было обеспечить жильем гораздо раньше. Теперь эта ситуация исправлена, подчеркнул Аслан Бжани. В начале Отечественной войны народа Абхазии Владимир Карданов в числе группы добровольцев из Кабардино-Балкарии прибыл в Абхазию, где вскоре был утвержден командиром боевой группы «Кабарда». Доброволец Карданов погиб 13 апреля 1993 года от ранения осколком снаряда. Мы недавно отмечали День добровольца и вклад добровольцев в Отечественного народа Абхазии. Его невозможно переоценить. Мы им всем должны. Конечно же, с учетом наших возможностей мы не смогли на сегодняшний день решить все проблемы, которые стоят перед нашими героями, перед участниками Отечественной войны, инвалидами. Но наша задача поэтапно, системно, шаг за шагом эти вопросы решать. Плохо, что потребовалось столько лет для того, чтобы обеспечить жильем семью легендарного героя Карданова. Но вы нас извините, что так получилось. Мы это, как мне кажется, исправили. Дальше мы тоже будем поэтапно исправлять или дорабатывать те вопросы, которые нам не удалось на этом этапе еще решить. Спасибо вам большое. Прокуратура Сухума возбудила уголовное дело в отношении Киут-Демура Шалвовича по факту убийства Михаила Киут. Как сообщается на сайте Генпрокуратуры, 14 августа сего года примерно в 15 часов в Сухуме Киут-Демур Шалвович, находясь в состоянии алкогольного опьянения, пришел домой и на почве внезапно возникшего конфликта с сыном Киут Михаилом Демуровичем нанес ему 3 колото-резанных ножевых ранения в область грудной клетки слева. Михаил Киут скончался при транспортировке в республиканскую больницу. Демур Киут задержан. Органом предварительного расследования решается вопрос об избрании ему меры пресечения в виде заключения под стражу. На проспекте Мира и по улице Пушкина ведутся работы по замене воздушных линий электропередачи на подземные кабельные линии. Такое решение было принято мэром столицы Бесланом Эшва. Кроме того, здесь планируют заменить тротуарную плитку и отреставрировать фасад 10-й школы. На каком этапе находятся работы и когда они будут завершены, узнавала Анна Сласурья. Специалисты Сухумского управления электросетями приступили к работе 2 дня назад. Кабели прокладываются в траншеях на глубине 1 метра, а также в кабельных каналах. На участке протяженностью всего 100 метров работает бригада из 12 человек. Поскольку строительство подобных объектов представляет собой трудоемкий и дорогостоящий процесс, работы ведутся с 9 утра до 7 часов вечера. По инициативе главы администрации меняется плитка, приводится в порядок тротуарная часть перед 10-й школой, где проходят на сегодняшний день наши линии, воздушные линии электропередач, столбы, кабели. Финансирует администрация города, работу проводят наши сотрудники. Я думаю, что до конца этой недели эту работу мы завершим. Воздушные линии электропередачи на проспекте Мира возле 10-й средней школы имени Нестора Лакова представляли опасность окружающим. Поэтому главой администрации Сухума Бесланом Эшва было принято решение об их замене на подземные кабельные линии. Без внимания не останется и фасад школы. Он также будет отреставрирован.
Несмотря на то, что строительство воздушной линии электропередачи обходится на 25-30% дешевле, высоковольтные кабельные линии остаются более безопасным и долгосрочным методом транспортировки электроэнергии. И на этот маленький участок, там длиной в 100 метров, практически обошлось в районе 500 тысяч рублей. Если сейчас говорить о таких мероприятиях в масштабах города, то вы представляете, во сколько это все обойдется. Трудность это надо было поехать, приобрести материал в Российской Федерации, его привезти, разработать грунт, переход дороги, вскрытие асфальтового покрытия, разработка грунта. С учетом того, что вы видите, какая погода, какая жара сегодня на улице стоит. Люди практически работают с утра до вечера, там небольшой перерыв на час-полтора у них. Но трудоемкая работа. Замена линий электропередачи будет проводиться несколько дней, после чего здесь и на улицах Пушкина и проспекта Аяйра будет уложена новая тротуарная плитка. Все ремонтные работы планируют завершить до начала учебного года. Анна Сласурия, Алексей Воструков, Абхазское телевидение. В Венесуэле стартовал конкурс «Снайперский рубеж» армейских международных игр. Конкурс впервые проводится на территории Южной Америки. Абхазия поборется за право получить титул лучшего снайпера наряду с представителями России, Боливии, Белоруссии, Узбекистана, Мьянмы и Венесуэлы. А в Красном селе Ленинградской области военнослужащие из Абхазии, Венесуэлы, Южной Осетии, Мали, Камеруна, Камбоджи и Киргизии приступили к конкурсу «Военно-медицинская эстафета». Первым состязанием по программе «Индивидуальное мастерство» стали стрельбы в тире. Врачи соревновались в стрельбе из пистолета Макарова на дистанции 25 метров. Второй этап проверки индивидуального мастерства – преодоление полосы препятствий младшим и средним медицинским персоналом. Продолжаем выпуск. Самый крупный на постсоветском пространстве глэмпинг, рассчитанный на 200 мест, открылся в Абхазии. Он расположен в 4 километрах от столицы в селе Дзыкута Сухумского района. На открытии крупного туристического объекта присутствовала и наша съемочная группа. Репортаж Рады Чачава. Спрос на экотуризм неуклонно растет с начала 80-х годов прошлого столетия. Столь высокая популярность обусловлена стремлением современного человека сочетать туризм и экологические мероприятия, сохранять и беречь окружающую среду и не наносить ей вред. О формировании зеленого туризма в Абхазии как отдельной ниши всего туристического бизнеса говорить пока рано, но уже сегодня есть немалое число маршрутов, направленных на изучение природных особенностей страны. Глэмпинг Гаруда, безусловно, станет точкой притяжения для всех ценителей экологического отдыха и удивительных красот нашей республики. Вы знаете, глэмпинг – это вообще достаточно серьезное явление в мире туризма. Это, если можно сказать, тренд. И мы считаем, и руководство республики, Министерство туризма поддерживает такого рода объекты, потому что мы в этом видим прежде всего сохранение нашей экологии. Так называемые каменные джунгли, к которым сегодня привык турист, они сегодня уходят на второй план, потому что люди стали больше следить за своим здоровьем, больше хотят находиться на свежем воздухе, больше хотят находиться в природе. Строительство объекта началось в апреле 2022 года, и уже 1 июля в кемпинг заселились первые постояльцы. На площади 12 гектаров построено 50 домов палаточного типа из дерева. При строительстве в большей степени использовались материалы от абхазских производителей. Вся мебель ручной работы. Персонал кемпинга состоит из местных жителей. Открытие столь масштабного проекта на территории Сухумского района особенно важно не только для развития туризма Абхазии, но и для преобразования инфраструктуры района. Сейчас здесь работает человек 5, наверное, или 6 из города, все остальные прямо из этого села. То есть это также является нашей миссией, мы развиваем именно это село. Я здесь в свое время 1 год даже в школе поучился. Мы хотим, чтобы этот район, он окреп, жил и стал сильнее. Глэмпинг был открыт при поддержке российских туроператоров. Территория объекта – собственность владельца компании «Гаруда» Георгия Ачба. В строительство отеля вложено около 75 миллионов рублей, но комплекс будет расширяться. Планируется построить еще около 100 коттеджей. Интурист из Fun and Sun – это те туроператоры, которые являются нашими старыми партнерами уже много лет. Мы с ними работаем более 15 лет. Я просто сказал им: ребят, давайте построим. Они говорят: вперед за Родину. И все, где-то в апреле мы об этом поговорили. В начале апреля мы это обсудили, прямо по телефону, вообще даже никуда ради этого не ездил. И 17 апреля мы уже стали строить.
Уже пошло строительство, пошли инвестиции, пошли вложения. 1 июля уже жили люди. С каждым годом Абхазия привлекает все больше туристов. Спрос на отдых в стране души растет. Однако курортная инфраструктура не всегда выдерживает туристический наплыв. Наша компания много лет серьезно инвестирует в Республику Абхазия. Мы считаем, что Республика Абхазия достойна стать курортом значимым для россиян, коим она является. Как отметил присутствовавший на открытии кемпинга депутат Госдумы России, член Комитета по туризму и развитию туристической инфраструктуры Алексей Володсков, Россия будет всячески поддерживать подобные туристические проекты и совместно с руководством республики привлекать инвестиции в Абхазию для улучшения и расширения туристической инфраструктуры. Мы понимаем, что самый большой поток сюда туристов, конечно, будет из России. Поэтому нам необходимо, чтобы Абхазия принимала в комфортных условиях, с новой инфраструктурой, с новыми серьезными проектами. И, конечно, благодаря поддержке руководства республики, министра Теймураза Владимировича, уверен, такие проекты будут с каждым годом, их количество прибавляться. Глэмпинг Гаруда привлекателен не только захватывающими видами и комфортным проживанием среди красот природы, но и условиями. Гостям предоставляется трансфер к морю и обратно, трехразовое питание, конные прогулки, развлекательные мероприятия, а также банные и СПА-процедуры. Кемпинг принимает гостей до конца ноября. Все места уже забронированы. Впечатления прекрасные. Очень много природы, гор, отличное обслуживание, просто самый вежливый персонал. И кухня, вкусная кухня. Есть различные мероприятия, типа зарядки, волейбола. И что нам очень нравится с подругой, потому что мы приехали с детьми, что занимаются детьми. После официальной части для гостей был организован фуршет, а также концертная программа «Рада Чачава», «Рамо Камке», «Абхазское телевидение». С праздником Гаруда! И в конце выпуска традиционно о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в четверг, 18 августа, на территории Абхазии ожидается переменная облачность. Ночью и утром местами возможен слабый дождь, туман, днем без осадков. Сохранится жаркая погода. Температура воздуха ночью плюс 20-25, днем 30-35. Температура морской воды плюс 27. На этом наш выпуск завершен. Я с вами прощаюсь, а Абхазское телевидение продолжает свою работу.